Добрый день! Мы очень рады вас видеть! Вас приветствует команда 10 класса! Поехали! Все здесь? Да! А где же Максим? Максим, а выходи! Иду, иду, иду. Ребят, как вам мальтыки? А что а тут такого? А -а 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 -а. Поехали! В наша первая миниатюра однажды осенним вечером. Идем в магазин, начнем деньги в телефон, идем к как. этим. А план Б? Какой план как, Б? Если что-то пойдет не так, достаешь пистолет, начнешь стрелять. Привет. А снегорсов нет. Видит Бог, я этого не Все мы родом из детства. Представим обычный случай во дворе. Домой! Школа ⁇ это то место, где получают знания. Сейчас вам покажем обычный урок физики. номер 23, а, сила тока. Но это неправильно, сила только. Сила тока. Ну ладно, не русский, знает да. Сила тока измеряется в метрах... А... Так, хватит. вы Выучили закон Эйнштейна? Да. Идите к доске, написывайте форму. Энергия. Пишите энергия. Е. Большая Е. Заглавная Е. Пиши равно. Зачем ты Пишешь, пиши, зачем? пиши, пиши, балочки Зачем вертикальный, горизонтальный пиши. Пиши М умножить на С. Ты не такую С пиши. С латинская С. Да не так. Пиши С. Ладно, пусть будет так в квадрате. Ты не в таком квадрате пиши. Ладно. Указал, да, да, садись два! В последнее время Владимир Владимирович часто делает проверки. Хорошая проверка это неожиданная проверка. И Сейчас мы покажем неожиданный приезд Путина в школу. Ну что ж, дети, начнем урок. Так Чыжок в доске. А че опять крыжок? Че опять Чикрыжок, че опять Чкрыжок? Как стекло бить, так ты первый. Иди, двойки справляйся. Отвечай. Садись, молодец. Ну что ж, к доске пойдет... А можно по этому... я там Конечно, конечно. А давайте Черныш позовем. Черныш, да. Казанцева, ты что захочила? К доске пойдет Черныш. Сейчас ты отвечать будешь. Отвечай, история России. Здравствуйте, Василий. Владимирович. Здравствуйте. Здравствуйте, Владимир, Здравствуйте. Здравствуйте, Владимир. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну что, Чижов, допрыгался? Я, между прочим, сегодня пятерку получил я смотрю, у вас тут все нормально, я пойду. Да, до свидания, Владимир Владимирович. Чикрыжок в доске. Я уже отвечал. Иди, пятерку исправляй. Ну что ж, отвечай.